Я думаю, что рождаются. Честно говоря. Я никогда, правда, не задумывалась на эту тему э, так, чтобы определять, что было первым, курица или яйцо. Но я думаю, что все-таки э, под влиянием даже общества очень сложно разлюбить женщин и полюбить мужчин. Поэтому допускаю, что рождаются. Но ну, мы сейчас не говорим о каких-то специфических ситуациях, например, о пенитенциарных учреждениях. А, а так мне кажется, что да, это как это что-то в гении или это что-то в э, генофонде. Я знаю очень немногих из них, отношусь абсолютно ровно. Это то же самое, как, друзья, а как вы относитесь к татарам? Ну никак, ну если не, я честно говоря, так как мне обычно достаточно сложно определить, человек гей или нет. А, я знаю, что оказывается а, мой стилист, который достаточно долго, с которым мы достаточно долго дружим, и он мне шьет. Он гей. Но я это выяснила совершенно случайно, когда познакомила его с остальными, с другими своими подругами, которым он тоже стал шить, и он им там что-то рассказывает на эту тему. Я с ним знакома пять лет. Мне, в принципе, даже не приходило в голову как-то сурово изучать вопрос, почему он, собственно, живет с другим парнем. Ну, живут и живут. То есть э, отношусь я к ним абсолютно ровно, как ко всем остальным людям. По-моему, это самое правильное отношение, которое может быть.